Я обычный московский студент. В тот день я вернулся в общежитие довольно поздно. Открыл обшарпанную дверь и, включив свет, увидел картину, которую вижу каждый день. Старая советская кровать с выпирающими пружинами, тумбочка, скорее всего, тоже из СССР, и огромный ковер на стене. Я давно хотел его снять, но руки не доходили как-то. Совсем не хотелось делать домашку, хотя ее было много. Бросив портфель на пол, я уселся за компьютер, поставил чайник на плиту и запустил фильм. Проснулся я примерно в 12 часов ночи. Из окна виднелся уличный фонарь, который освещал почти всю комнату. Я неохотно встал со стула и лег на кровать. Почти сразу заснул. Мне приснился странный сон. Я лежу в своей кровати, и в комнату заходит нечто высокое. Оно подходит ко мне и просто стоит, смотрит на меня. Проснулся я в холодном поту, осмотрелся по сторонам, в комнате никого не было. Но было странное чувство. Казалось, на меня кто-то смотрел. В ту ночь я больше не спал. На следующий день меня чуть не выгнали из университета за прогулы и редко выполняемую домашнюю работу. Возвращался я в общагу через старые трущобы. Где-то слышался лай собак, а где-то разговоры мужиков. Улица была плохо освещена, почти ничего не было видно. Вдруг я услышал шаги за своей спиной, обернулся, но ничего не увидел. Пошел быстрее, но шаги за мной стали чаще. Я понял, что что-то не так, и рванул со всех ног. За мной кто-то бежал, я это точно слышал. Я быстро добежал до общежития и посмотрел назад. Там стоял высокий, тощий человек. На нем было пальто до колен, шляпа, черные джинсы и черные берцы. Лицо его скрывала маска клоуна. Я сильно перепугался и закричал на всю улицу. В некоторых окнах на первом этаже загорелся свет. Та странная фигура быстро ушла от двери общежития в непонятном направлении. Я бегом добрался до своей комнаты и закрыл дверь на все замки. Отошел от нее и сел на кровать. Я был в полном шоке от пережитого. На следующий день я не пошел в университет. Целый день переваривал все, что произошло со мной этой ночью. Пробудившись от стука в дверь, я вздрогнул. Кто-то настойчиво долбился в дверь. Я посмотрел в глазок и замер. По ту сторону двери на меня смотрело бледное и худощавое лицо. Я тут же позвонил в полицию, взял с кухни нож, задернул все занавески и уселся на кровать. Время шло медленно. Я решился посмотреть в глазок, но никого там не оказалось. Я вышел за дверь и увидел записку на полу. На ней было написано, что это не конец. Спустя долгое время я пишу это, потому что кто-то с огромной силой стучит в мою дверь.